Наше майбутнє зумовлює повага до минулого людей, які вплинули на життя Запорізького краю, стали його гордістю, прикладом для наслідування тих, хто любив Запоріжжя і жив для його процвітання, варто пам'ятати. Олександр Пеклушенко, голова Запорізької облдержадміністрації. Андрій Степанович Клюненко, головний редактор обласної газети Індустріальне Запорожжя, Лауреат Державної премії України, заслужений працівник культури, нагороджений численними бойовими та трудовими орденами та медалями. Барельєф у холі будинку преси нагадує молодим журналістам про те, що Андрій Клюненко багато років працював головним редактором обласної газети Індустріальне Запоріжжя. Кажуть, він став легендою ще за життя. Андрій Степанович Клюненко народився 25 листопада 1905 року у селі Грушівка Апостольського району Дніпропетровської області. Змалку довелося йти у наймит до поміщика під час братовбивчої громадянської війни. Брав участь в боях за Чонгар та Перекоп. Колективізацію пройшов активним комсомольським лідером. Довелося навіть працювати головою колгоспу, але у 31-му році комсомолець Клюненко захворів на журналістику. Через рік він вже редактор районної газети Червоний шлях, а потім і обласної одеської газети Чорноморська комуна. На фронт Клюненко пішов з перших днів війни і пройшов її до кінця в частинах 18-ї армії. Тієї самої, де начальником політвідділу служив Леонід Брежнєв, з яким його пов'язувала справжня чоловіча дружба. У своїй книзі Мала земля Брежнєв Брежнів і Андрія Клюненка, в то час комісара Полка. Він разом з ним воював на знаменитій «Малій Землі і пройшов від першого до останнього дня. Великую Отечественную войну. Он как раз из той плеяды, которые вернулись, журнали... вернулись в редакции. Залишаючи 18-ту армію, яка на той час стояла у Чехословаччині, саме Андрія Клюненка, майбутній генсек, взяв з собою на Запоріжжя та призначив редактором головного друкованого органу області. З 1946 року життя Андрія Степановича Клюненко тісно пов'язане з нашим краєм. У 1963 році Клюненка призначають головним редактором газети Індустріальне Запоріжжя». Цю посаду він обіймає наступні 20 років. Він великим був чоловіком. Не побоюсь этого слова. Он был талантливейшим журналистом, вот, буквально сплошь напичкан идеями. Он все записывал в тетрадь. И на планерках нам эти идеи доносил до нас. Вот, ну, к примеру, э, когда начиналась в области жатва, каждый выпуск газеты я рисовал карту области, где были флажки. Вот. И было написано, такой-то район Пологовский намолотил там 8 тысяч, или миллион, 8 тысяч зерна, другой район столько, третий столько. Вот. Затем Андрей Степанович как-то нам предложил, говорит, давайте сделаем рубрику «Я шагаю по городу». Мы делали такую рубрику, мы замечали все, где какие не это самое, не суразницы были у нас в городе. Вот. И делали, делали, об этом очень много материалов делали. То есть Андрей Степанович не давал журналистам отдыхать, вот, не давал просто так. И, видимо, из-за этого мы его все любили. Когда я пришла в редакцию в 1975 году, то молодежи было уже много. В то время пришел Виктор Жаров, Ирина Стицына, Валя Майстренко, Валя Швецова. Очень много журналистов, которые молодые. И действительно, он каждого буквально вел, нельзя сказать, что за руку, но Вел по жизни. Никогда не давал нас в обиду. Никогда. Что бы мы ни натворили, даже пацанами. Однажды один из нас даже в отрезвитель попал. Ну бывает. Как не бывает. Правда, про чуханку мы получили хорошую. Вот на планерке. Этого товарища. Он хотел даже уволить. Ну тот товарищ заходит, дрожит весь к нему. Андрей Степанович, я трудовую книжку привез. А зачем мне ваша трудовая книжка? Идите, работайте, идите. То есть, ну, был человек такой вот. До речі, у ті роки індустріалку передплачували біля чверті мільйона людей, а читали біля мільйона. Наклад газети під час правління Андрія Степановича був найвищим не лише в області, але й в Україні. Все населення читало індустріальне вот. Но эта ответственность очень большая была, поэтому отношение к работе было очень серьезное. Ну, Опять-таки, не было чтобы тряслись, боялись или еще что-то, всегда чувствовалась Чувствовался надежный тыл, он всегда нас защищал. Это было действительно кладезь ума, управленческий талант. Но насколько был добрый по своей натуре человек, что, наверное, мало таких попадается на жизненном пути. В нем сочеталось и талант журналиста, и тонкая ирония, и душевная какая-то красота. Кому он доставал лекарства, кого-то устраивал в ЛСВУ кому-то с десятого раза подписывал, не подписывал заявление об уходе. У нем слагаются легенды. Без него ничего не решалось. Он просто видел насквозь человека. При редакції «Індустріального Запорожжя» постійно працювала школа робочих кореспондентів. Це була своєрідна кузня кадрів, але й окрім школи рапкорів. Андрій Степанович примічав людей, здатних поповнити ряди співробітників індустріалки. Андрій Степанович нас чуть ли не станка брав на роботу. Вот я вам скажу, я, я работал до 70-го года, работал в типографии. Вот рядышком здесь типография Обкомовская, Коммунар называлась. И когда меня редакция начала приглашать на работу, как раз в этот момент мне дали однокомнатную квартиру в типографии. И когда стал вопрос, что мне надо переходить в редакцию, меня в типографии очень сильно напугали. Мне сказали так, что «Вардидзе, куда ты идешь?» Там же такие сидят, показывают, там такие сидят. Они тебя за неделю съедят, вот. А потом ты будешь возвращаться к нам, а мы тебя не примем, квартиру тебя заберем. Я попросил, говорю, можно я 10 минут подумаю? Давай думай. И я вылетел оттуда с этой типографии, примчался сюда к Андрею Степановичу. Вот. Зашел к нему, говорю, Андрей Степанович, так и так, я боюсь вам переходить на работу. Почему? Что такое? Ага, я ему говорю, Андрей Степанович, так и так, вы меня выбросите. Так вот и говорил ему. Говорю, вы меня выбросите, и меня типография не возьмет. Какие глупости, кто вам такое сказал? Он такой на русском языке. Какие глупости, кто вам такое мог сказать? Мы вас берем на в редакцию. Мы вместе с ним объездили полстраны. Были в Крыму, который близко, были в Санкт-Петербурге, тогда Ленинград, были в Москве были в ясной поляне, где Лев Николаевич Толстой, то есть, а в Крыму так вообще несколько раз. И он с нами поднимался на Чуфуткале, разве это пожилой человек? 70 уже было ему с лишним. Благодаря Андрею Степановичу Клиненко я объездил в весь Советский Союз. Вот. Ну, так как я писал о металлурге, металлург меня брал с собой. И вот однажды я захожу к нему в кабинет и говорю, Андрей Степанович, команда улетает в Баку с в чьи играть. Они берут меня с собой. Можно я поеду? Да, Вардидзе, пожалуйста, поезжайте. И я уже выхожу из кабинета, он спрашивает, а когда вы вернетесь? Я говорю, через три дня. А команда? А команда, я говорю, после Баку летит в Душанбе. Так и вы летите в Душанбе. Вот такой был человек, он никого, никого в редакции не держал. Самое главное, чтобы ты знал свое дело, чтобы ты привез оттуда репортаж. В 1985 году наш запорожский клуб ЗТР выиграл кубок ИГФ. Игра проходила 30 числа. 1 числа, как обычно, делали праздничные номера и несли их на трибуну. Лично редактора газет. Но мы тогда с ныне покойным Александром Кузнецовым. Не буду рассказывать все детали. Ну, короче, мы все умудрились, чтобы газета со снимком Сережи Кушнерюка и с кубком ИГФ была на первой полосе. Старшие коллеги, к сожалению, это не сделали. И когда Михаил Николаевич Севоложский открывает газету, говорит, пересульку и Клиненку, ну смотрите, молодежь смогла, а вы нет. Николай Иванович так промолчал, а Андрей Степанович говорит, Николай Иванович, молодцы же молодежь, давай рад порадуемся за них. Это наши коллеги вставили нам фитиль. То есть он умел быть и благородным, он радовался за успехи своих коллег. Традиції виховання та підтримки молодих журналістських кадрів у ті далекі роки сприяли згуртуванню найкращих майстрів друкованого слова. Вундестріальці пишаються тим, що ім'я їх колишнього редактора Андрія Клюненка з 96-го року носить обласна премія, якою нагороджуються кращі журналістські роботи соціально-економічної тематики. Андрій Степанович Клюненко вистінно легендарна лічність, патріарх Запорозької журналістики. У меня, в моей биографии, тогда молодого начинающего редактора, конечно, он оставил Владимир след. Спасибо вам, Андрей Степанович, за науку. Когда мы хоронили Андрея Степановича, я шел под знаменем, вот приспущенным, и плакал, как какой-то мальчик, не боялся слез своих. Андрій Степанович Клюненко виховав не одне покоління журналістів, залишивши по собі добру пам'ять і чудову газету. Його і сьогодні згадують як професіонала та вчителя. Таку людину варто пам'ятати.